Якщо щось краще для економіки, то якість життя більшості підвищилась, чи що сума якості життя всіх людей стала краще, чи можна зробити висновок, що якщо розкулачити куркуля і роздати бідним, то підвищиться якість економіки, бо постраждав один, а збагатилося багато. Або для другого варіанту, з мільйони забрали по долару, який вони не знали, куди діти, і дали магнату, який наробив корисного капіталу. Право власності трохи постраждало, але економіці стало краще. Щоб коротко відповідати на цей вопрос, можна просто звернути увагу на противоречення, яке в ньому це. По первых, що предлагает автор вопроса для улучшения економіки, він предлагает у одного человека состоятельного все забрать, сделать его беднее и раздать всем остальным, сделать их чуть богаче. И тут же предлагает второй вариант улучшения жизни людей в обществе, это собрать со всех людей немного денег, сделать их беднее и отдать одному человеку, чтобы сделать его богаче. То есть предлагается два противоположных э, варианта решения какой-то задачи, и тот и другой считается будет приносить какую-то пользу экономике. А, собственно, указав на это противоречие, можно и закончить ответ на этот вопрос, потому что получается, что он бессмысленный. Но, тем не менее, сам вопрос интересный, потому что практически... Ну, не практически, а, наверное, большинство людей именно таким образом рассуждают. Всегда думают о том, чтобы у кого забрать, чтобы кому раздать, каким-то образом перераспределить, и таким образом считают, что они что-то где-то улучшат. И обычно говорят, что это улучшение произойдет для экономики или с точки зрения экономики. Здесь автор просто так и говорит, это улучшит экономику или что-то в этом роде. Поэтому вопрос интересный, и давайте на нем все-таки немножко задержимся. Для начала давайте дадим определение экономики. Раз уж здесь идет вопрос или речь идет о том, как улучшить экономику, то необходимо определиться с тем, что же такое экономика. Экономика – это процесс обеспечения человеком себя необходимыми ему для жизни ресурсами. То есть, повторяю, есть человек, он Ему нужны какие-то ресурсы для жизни, для удовлетворения своих потребностей, и он обеспечивает себя, то есть что-то делает, чем-то занимается, чтобы этими самыми ресурсами себя обеспечить. Соответственно, если он что-то производит, участвует в взаимодействии с другими людьми, обменивается товарами и услугами, то есть все это с целью, чтобы у него этих самых товаров и услуг стало больше, то есть появились те товары и услуги, которые ему нужны для удовлетворения его потребностей, то вот это и есть экономика, этот самый процесс обеспечения человеком себя необходимыми ему ресурсами. То есть экономика это не процесс. Значит, который обеспечивает человек, человека и людей необходимыми ресурсами. Это процесс, когда человек сам себя обеспечивает ресурсами. Да, он может делать это самостоятельно, индивидуально, да, он может это делать взаимодействие с другими людьми, если ему это выгодно, а это всегда выгодно, потому что когда человек участвует в разделении труда, в обмене с другими людьми, это всегда наиболее эффективно позволяет ему обеспечивать себя ресурсами. Так вот с этой точки зрения, когда человек предлагает, что давайте мы у кого-то что-то отнимем, и это якобы улучшит экономику, мы можем заметить, что экономику это не улучшает. В том смысле, что люди, у которых это будет отниматься, а они будут, их процесс обеспечения себя ресурсами будет хуже. То есть они хуже будут обеспечивать себя ресурсами. Да, они будут что-то производить, обмениваться с другими людьми, и в результате этого у них должно появиться какое-то количество ресурсов, но оказывается, часть этих ресурсов у него отнимает, поэтому весь этот процесс у них оказывается менее эффективный. Ну, иными словами, человек работал там целый день или целый там, месяц, например, или целый год, а, ну, давайте скажем, целый месяц, и он обеспечит предполагал, что он обеспечит себя каким то тысячей каких-то единиц каких-то ресурсов, и он это все сделал, но в результате у него оказалось не тысяча этих самых единиц, а всего 500, ну потому что 500 у него забрали, чтобы, значит, ну для каких-то целей кому-то раздать. То есть его процесс обеспечения себя ресурсами оказался хуже. То есть, иными словами, вот то, что предлагает автор этого вопроса, ухудшает экономику, в частности, вот этих самых людей, у которых вы эти ресурсы будете отнимать. А если же сказать, ну, в целом, зато это дает пользу экономике в целом, то не существует такого понятия экономика в целом. То есть я сразу поэтому и дал определение вполне конкретно, что это экономика — это процесс обеспечения человеком себя необходимыми ресурсами. Не общество, то есть это не процесс обеспечения общества себя необходимыми ресурсами или страны обеспечения себя ресурсами или большинства людей обеспечения себя ресурсами. Нет. Берем каждого конкретного человека и вот это и есть его экономика. Другое дело, что когда мы наблюдаем в целом за каким-то количеством людей, условно говоря, живущих в стране и мы видим, что вот этот обеспечивает себя ресурсами, вот этот. У них как-то это по-разному получается, но все они обеспечивают себя ресурсами и в целом мы абстрактно значит или скажем так искусственно можем сказать что или посчитать что вот смотрите люди в целом вот так себя обеспечивают ресурсами а потом взять другой коллектив или другую страну и тоже там каждый человек обеспечивается ресурсами и мы можем посмотреть что в целом вот здесь больше ресурсов появляется у всех людей, здесь появляется меньше, и можно абстрактно сказать, что эта экономика больше. Но нельзя сказать, что... То есть невозможно, нельзя делать так, что... То есть... Ошибочно понимать, что если мы перераспределяем ресурсы и большее количество людей стало богаче, а ну, какие-то люди стали беднее, но их меньше количество, то это принесло пользу экономике. Нет, это не принесло пользу экономике. Спросите тех людей, у которых вы отобрали ресурсы. Принесло пользу экономике это распределение, пользу экономике или нет? Они скажут, что нет. Если вы спросите людей, которому, которым эти ресурсы достались насильно отняты, он может сказать, что да, это принесло пользу. Но кто из них прав? То есть почему тот, кто пострадал от таких действий, почему его, его мнение или его а, мироощущение хуже или менее значимо, чем все, всех остальных. А, ну и то же обратный процесс. Если вы предлагаете всех собрать по рублю и отдать какому-то конкретному человеку, то это а, дает пользу экономике. Нет, это не дает пользы экономике. Спросите у этих всех людей, у которых вы эти самые ресурсы отняли. Они скажут: нет, я стал беднее, у меня собрали там, гривну или там, 10 гривен, или сколько вы них собираетесь отнять. Улучшится ли это от этого положения того человека, которому вы дали деньги? Ну, наверное, улучшится. Но почему его мнение должно быть менее значимо, чем мнение других людей? И как я уже обратил внимание в самом начале ответа на этот вопрос, что здесь просто противоречие. То есть предлагается улучшить экономику противоположными способами. Если бы автор вопроса сказал, нет, когда все люди становятся богаче, а небольшое количество становится беднее, то это хорошо. А вот когда Второе предложение он э, вносил, что давайте у всех одним, одного сделаем богаче, это плохо. Если бы он так сказал, ну, можно было бы тогда рассуждать, что давайте тогда рассуждать, значит, если большее количество людей стало богаче, что это для экономики хорошо. Но так как человек считает, что, иными словами, он считает, что если произвести буханку хлеба, ну, батон хлеба или не производить батон хлеба, и то, и то хорошо. Нет, вернее, уничтожить батон хлеба или произвести одно, а это и то и другое приносит пользу экономике. Нет, давайте определите что-то одно, потому что это противоположные вещи. Ну, все-таки, если говорить о том, что если отобрать у всех и отдать одному, я думаю, большинство не согласится, что это хорошо, что это полезно для экономики. А вот идея о том, что давайте отнимем небольшого количества богатых и раздадим большому количеству бедных, что это хорошо для экономики, потому что вот больше людей стало богатыми. Ну, во-первых, здесь тоже можно смотреть с разных позиций, оценивать эту ситуацию. Можно оценить, например, с статической точки зрения. И чтобы было понятно, что это неправильно с статической точки зрения, представьте, что вы идете по улице, к вам подходит значит, 10 человек, значит, вас раздевают, ну, отбирают одежду, деньги, обувь, в общем-то, все отнимают. И хорошо, что не побили, и пошли дальше. Вот они, 10 человек, ну, разделили это все награбленное между собой, 10 человек стало богаче, а один человек стал беднее. В целом общество, судя вот по предложению автора вопроса, стало богаче. Хорошо это или плохо? А, любой человек, представив себя на эту ситуацию, особенно на месте этого ограбленного человека, скажет, что нет, это а, нехорошо. Тогда почему а, другая ситуация, когда вы просто берете... Ну, то есть здесь понятна такая скажем, частное распределение или перераспределение ресурсов. То есть какие-то частные люди подошли к частному лицу и перераспределили его ресурсы в свою пользу. И это ну, более такой явный пример, что большинство людей, я думаю, согласится, что это неправильно. А вот когда такой... Не частный пример, то есть когда есть какой-то закон, то есть получается, что это все формально оформлено, то есть провели, проведены какие-то ритуалы по письменному оформлению каких-то правил, что если мы отнимаем у каких-то конкретных а, богатых людей деньги и раздаем их а, менее богатым, но большому количеству, это правильно. Ну так таким образом, а, вот эти 10 человек, которые грабили человека на улице, могли тоже к нему подойти, значит, составить какой-то документ, что мы там такие-то, такие-то, принимаем какое-то решение, значит, что вот такой-то, такой-то должен поделиться своими ресурсами, а, назначить исполнителей, ответственных, счетную палату, там и все, все то есть все как государство обычно делается, тоже проведут такой ритуал ограбления, а, Но все равно как-то я думаю большинство людей скажет нет что-то здесь не так, так не так потому что это морально неэтично, а и неправильно это просто разбой и грабеж, это если говорить с этической с моральной точки зрения, если же говорить с экономической точки зрения, то есть если мы будем говорить об экономике, ее развитии, росту, а, там увеличению этой самой экономики, несмотря на то что а, Экономика ⁇ это всегда экономика каждого конкретного человека, как он обеспечивает себя ресурсами но все равно можно предположить, что есть какие-то условия, когда все люди а, им легче и проще обеспечивать себя этими самыми ресурсами. Да, опять же один а, значит быстрее себя обеспечивает, лучше, то есть большим количеством ресурсов другой меньше. Но в целом, то есть вот есть какое-то такое состояние, люди обеспечивают себя с какой-то интенсивностью этими самыми ресурсами. Но можно предположить, что есть какие-то условия, то есть если их изменить, то эти все эти все люди будут намного эффективнее обеспечивать себя ресурсами. Да, тоже. По-разному, но а, и тот, кто плохо себя обеспечил ресурсами, тоже станет делать это лучше. А, каковы эти условия? А, условия здесь простые это соблюдение частной собственности. Потому что а, процесс производства этих самых ресурсов неважно, индивидуально или там, в, в коллективе, значит, в рамках какого-то предприятия или там, общественной организации. То есть, когда люди или, или, или индивидуально или совместно значит, участвуют в разделении труда, производят какие-то ресурсы, то для того, чтобы производить их больше, необходима большая производительность труда. А, так уж устроен наш мир, что увеличить производительность труда можно только с помощью а, наличия большего количества капитала. Имеется в виду средств производства, сырья, материалов, то есть того, что, тех ресурсов, которые используются для производства каких-то продуктов. А, так вот, для того, чтобы а, по -по Появлялось больше продуктов, и люди становились в этом смысле богаче, лучше себя ими обеспечивали, в большем количестве, большего лучшего качества, необходимо больше самых этих капитальных ресурсов или, точнее сказать, капитала. А, и Поэтому необходимо разобраться, какие же условия необходимы, чтобы у этого капитала появлялось больше. А условия здесь очень простые. Дело в том, что появление капитала возможно или происходит только благодаря сбережениям. То есть люди ограничивают себя сегодня, делают сбережения, инвестируют это в создание этих самых капитальных средств производства, то есть капитала, его появляется больше и увеличивается производительность труда у людей появляется больше этих самых ресурсов, продуктов, больше доход, выше уровень жизни, поэтому они склонны и имеют возможность большую часть, чем ранее, сберегать, инвестировать, создавать еще больше капитала, который позволит производить еще больше продуктов, и люди становятся, будут, соответственно, богаче. Экономика каждого человека будет в этом смысле расти быстрее. Так вот, эти условия накопления капитала, то есть когда он может быстро, быстро накапливаться, они определяются только одной вещью. Это соблюдением права частной собственности. То есть, если право частной собственности соблюдается идеально, то есть оно не нарушается, тогда вот это самое накопление капитала происходит самым быстрым способом. Да, в разное время, при разном уровне технологического развития, скорость накопления в этом смысле разная. Но ну, в каждой конкретной ситуации при существующем технологическом развитии общества, для того, чтобы обеспечить максимально возможную скорость капитала в этом обществе, необходимо идеальное соблюдение права частной собственности. И чем более, если вы нарушаете это право частной собственности, то накопление капитала притормаживаться. Имеется в виду, что скорость его накопления становится меньше. И чем больше вы нарушаете право частной собственности, тем медленно накапливается капитал. А при существенном нарушении права частной собственности в обществе накопление капитала не только может остановиться, но оно может обернуться в пять. То есть капитал будет не накапливаться, а проедаться. То есть его будет уменьшаться его количество будет уменьшаться. Это значит, что производительность будет ниже становиться, чем она была до этого. Это значит, будет производиться меньше товаров и услуг. То есть каждый человек будет себя медленнее обеспечивать или хуже обеспечивать себя товарами и услугами, ресурсами, необходимыми ему для жизни, чем это было до этого. Так вот, когда автор вопроса говорит, что ну, да, нарушено немножко это право частной собственности, но для экономики это стало лучше. Нет, если право частной собственности нарушило, даже немного, то это для экономики стало хуже. В том смысле, что это тормозит процесс накопления капитала, и люди медленнее богатеют или наоборот даже начинают беднеть в этом смысле. Поэтому это тоже здесь противоречие, что не может экономика людей, то есть процесс обеспечения себя ресурсами стать лучше, если нарушается право частной собственности. Но ну, а что касается немножко нарушено или немного нарушено, это а, тоже большое заблуждение. Не, не, невозможно немного нарушить право частной собственности, тем более а намеренно и, скажем так, с благими намерениями. Потому что если мы нарушаем право частной собственности с благими намерениями, то это значит, что а, мы не остановимся на каком-то уровне нарушения частной собственности. То есть если понимание людей нарушение права частной собственности приводит к повышению благополучия, то нарушат, нарушение права частной собственности будет происходить все больше больше и больше. Это значит торможение развития, накопления капитала будет все сильнее и в результате мы получим то, что капитал будет не только не накапливаться, но он будет проедаться, сокращаться и общество будет беднее. И вы можете это пронаблюдать на любой так называемой социалистической стране. То есть была страна, процветающая страна, росло благополучие живущих в ней людей, но как только приходят к политике социалисты, начинают внедрять вот это самое нарушение права частной собственности, ради того, чтобы поднимать у одних и перераспределять большему количеству людей, сразу наблюдается, что страна начинает оставать в экономическом развитии и останавливается в экономическом развитии. Посмотрите, на, на, например, на Кубу. То есть в свое время до вот этой самой э, революции социалистической или коммунистической, назовите как хотите, это восстание или там бунта, мятежа на Кубе. То есть это была процветающая, богатая страна. А посмотрите, во что она превратилась сейчас. То есть это как раз пример, когда капитал не только затормозился в своем развитии в накоплении, а он стал проедаться. То есть все эти э, красивые ранние здания, там монетки и все прочее, дороги, э, там фабрики, знаю, там парки, то есть все это пришло, пришло в запустение. То есть это ну, как постапокалиптическая картина фактически. Того, туда, где пускают даже туристов, туда, где, где там, значит, районы там, городов или вообще территории Кубы считаются, что ими можно хвастаться, и только туда пускают туристов, в другие места вообще рекомендуют их не пускать, чтобы значит, не показать реальное лицо Кубы, то даже эти якобы благополучные с их точки зрения места, они, в общем-то, ужасно, ужасно выглядят. Посмотрите на Венесуэлу, то есть страна, которая была лидером значит, ну фактически лидером экономики Южной Америки в свое время, и существенное место занимала в, экономи... в рейтинге экономического развития стран в мире. То после того, как там начали заниматься небольшим нарушением права частной собственности ради блага большинства, то она остановилась в экономическом развитии и теперь это самая бедная фактически страна Южной Америки, не говоря уже мира. Посмотрите на ну, ту же самую Аргентину. То есть до, в начале еще до 20 века эта страна конкурировала, конкурировала с первой экономикой мира США. То есть были надежды, что она перегонит США по экономическому развитию. То есть все богатые люди, если хотели, значит, ну вообще все люди, которые хотели переехать в лучшую по уровню жизни в страну, они ехали в Аргентину. Куда э, фашистская там, клика, которая которые не поймали и не добили, куда они в свое время эмигрировали? Не все в Аргентину тоже эмигрировали. То есть это была э, фактически, сам, наверное, самая богатая, самая красивая страна мира. И что в результате получилось, когда пришли к социалисты, к власти несколько десятилетий назад, э, она тут тоже на уровне фактически Венесуэлы стала одной из самых бедных стран мира, в смысле Южной Америки. И только сейчас, когда право частной собственности при начало там как-то чуть-чуть, значит, вроде бы как восстанавливаться, в смысле не так сильно нарушаться, почувствовалось какое-то какое, -то, какое -то там развитие и оживление. И то неизвестно, надолго ли. Потому что как право частной собственности политики значит, прекращают немножко нарушать, так они могут и возобновить его нарушать. Поэтому вот этот посыл в вопросе автора этого комментария, что ну, а, нарушилась да, немножко право частной собственности, но зато экономике стало лучше. Ну, во-первых, не лучше, как мы уже только что выяснили, а во-вторых, нужно понимать, что если вы начинаете немножко нарушать право частной собственности с благими намерениями, то это значит, оно будет нарушаться все больше, больше и больше. А, и когда вы отнимаете у богатых какие-то деньги, чтобы их распределить, а, эти богатые становятся беднее, это значит, то есть иными словами, если вы раскулачиваете сначала миллиардеров, то после этого, там через пару лет вам или даже через год вам придется раскулачивать уже мультимиллионеров, а потом еще через год вам придется раскулачивать миллионеров. А, и не пройдет и пять лет, как вы будете уже раскулачивать просто а, обычных а, городских жителей, которые там себя хорошо чувствуют. То есть в очках идет умный, значит хорошо одет, все уже значит у него нужно что-то будет отнимать. Это всегда и везде происходило так. То есть невозможно. То есть когда вы начинаете раскулачивать, раз это тормозит развитие экономики, то есть все становятся беднее. А вы же хотите обеспечить большинство людей с помощью того, что вы отнимаете у людей у других людей деньги? То вы отняли у людей деньги, значит, обеспечили большинство населения страны там какой-то небольшой подачкой. А, но теперь вам в следующий раз опять нужно отнимать деньги у кого-то. И это будет продолжаться постепенно, поэтому в результате потом необходимо будет отнимать и деньги у тех, кому вы первоначально их давали. Вот. А так как у них отнимать особо нечего, и, соответственно, они будут зубами цепляться за это свое небольшое имущество, то вам придется их отправлять э, в сталинские лагеря и там заставлять работать э, бесплатно. Почему? Ну, потому что а, за деньги работать нельзя, у вас их все равно отнимут. А, работать кому-то нужно, потому что политические клики, которая вот это все перераспределяет, и тоже на, на что-то нужно жить. Поэтому все, при, как в Кампучи, там, в сталинских а, а, лагерях и где угодно, все превратится в подобные, подобные вещи. Невозможно просто начать ради благ, благой цели а, значит, нарушать а, право частной собственности. Поэтому, если мы хотим жить, вернее, если вы заботитесь об экономике, то необходимо не мешать просто каждому человеку обеспечивать себя необходимыми для жизни ресурсами. Тогда каждый будет обеспечивать себя. Человек так устроен, что он хочет обеспечивать себя все лучше и лучше. И поэтому каждый человек на своем месте так о себе заботится. И в результате вы увидите, что благосостояние каждого из этих людей растет, а значит и растет благосостояние всей страны, фактически всех людей или всего общества, если вы хотите так сказать. Вот таким образом, то есть идея отнимать у кого-то, неважно у большинства передавать меньшинству или у меньшинства отдавать большинству, это только принесет к тому, что уровень жизни в стране будет, рост уровня жизни в стране будет в целом тормозиться. А при, если вы будете делать наиболее упорно, упорствовать в этом процессе, то вы обратите, сделайте этот самый рост экономики, как нынче модно выражаться, отрицательным. То есть люди будут жить все в результате хуже, хуже и хуже. Ну, а те, кто, конечно, этим занимается, кто обеспечит этот процесс, небольшое количество людей в политической верхушке а за счет этого будут жить, конечно, неплохо. Хотя все равно хуже, чем они могли бы жить, если бы этим не занимались. Я всегда привожу пример. Посмотрите на людей, которые в Советском Союзе считались небожителями, то есть значит катались и жили как сыр в масле. Все остальные считали, что такова у них жизнь. А эти самые политические там, бонзы секретари обкомов, горкомов и там хозяйственные руководители считалось, что они живут просто как как в раю. Но на самом деле эти все верхушка политической власти жила хуже, чем рабочий на автомобильной конвейере в США в то время, у которого был отдельный коттедж двух-трехэтажный машины у каждого члена семьи, огромный полный еды холодильник набитый, а то еще не один. Вот. А у этих политических руководителей, которые якобы были небожителями в Советском Союзе, вот мандарины только раз в год выдавали, а и то по распределению в специальном магазине. Вот, и колбасу тоже раз в месяц, сколько выдадут, столько выдадут. Нельзя было просто пойти в магазин и купить, что, что ты хочешь. Поэтому, повторю, экономика ⁇ это процесс обеспечения каждым человеком себя необходимыми ресурсами. Не мешайте ему это делать, никому ничего у него не отнимайте. Ничего не давайте, кстати, тоже отнято у от других, потому что когда вы человеку что-то даете, отнято у от других, это тоже его демотивирует обеспечивать себя ресурсами экономическим способом, то есть что-то производить, приносить пользу людям. И в результате, опять же, это приводит к тому, что ресурсов, то есть продуктов, товаров и услуг становится меньше, всем меньше достается, всех хуже обеспечивать себя этими самыми необходимыми для жизни ресурсами. Просто не мешайте каждому человеку заниматься тем, чем он хочет, обеспечивается ресурсами так, как он хочет. И тогда вы увидите, что экономика будет расти, расти, расти. И чем меньше вы будете в этом мешать, то есть если не будете мешать совсем, то вы увидите самую большую, самую процветающую, самую сильную экономику мира. Вот так.